Эмоции всегда положительные, когда занимаешься любимым делом и имеешь какую-то определенность. Если бы не стояли бы задачи, если бы я не знал амбиции тренерского штаба, там, руководства клуба, то я, скажу честно, не рассматривал бы этот вариант. Но так как я знаю, что есть амбиции, есть желания. Достаточно хороший коллектив, все дружные ребята, хороший футболист. С первой лиги не по знаком, осенью выступал за Десну, сейчас Гелиос идет шестым. Чего Гелиос может, на тот взгляд, добиться весной? 12 туров имеем, как бы, дистанция ясна, соперники тоже. Ну, да, я 8 игр проиграл в Десне, немножко чуть понял уровень футбола первой лиги. Все очень, скажем так, отличается в основном бойцовскими качествами. Вот. Но тот футбол, который прививает Рахави Игорь Владимирович, это тот футбол, который импонирует мне. И это атакующий футбол, это с контролем мяча. И я повторюсь еще раз, считаю, что команда может и должна решить поставленную задачу. Стартуем игру с нефтяником Ахтырка, тоже твоя бывшая команда. Чего ждешь от этой игры и какой, ты думаешь, на это взгляд она получится? Ну, ну, в первую очередь, я считаю, выйдет характер э, каждого по отдельности всей команды. Потому что на сегодняшний день погодные условия где-то не позволяют, наверное, играть в тот футбол, который, может быть, хотелось. Поэтому нужно будет включаться характер, должен быть... Э, Каждый должен отрабатывать на сто процентов. И, и такие игры э, должны вырываться за счет характера, желания, бойцовских качеств. Потому что э, вряд ли будет позволять поля, погода демонстрировать тот футбол, э, который хотелось бы. Поэтому только бойцовских качеств друг за друга. И на, на первый план выйдет в первых трех-четырех турах, я думаю, самое главное будет это. это. Ну, последний вопрос. Как бы ты знаком с харьковскими болельщиками? Нельзя исключить, что на Гелиос теперь кто-то будет ходить специально на Дениса Оленика. Чего ты от них ждешь, как бы от болельщиков харьковчан? И как, как рассчитываешь с ними, как бы строить взаимоотношения, появившись снова в Харькове? Скажем так, я провел одни из лучших своих футбольных лет в харьковском металлисте. И неоднократно говорил, что Благодаря «Металлисту», благодаря руководству я вырос в того футболиста, игрока национальной сборной, и играл на хорошем уровне. «Металлист» очень много мне дал, и я знаю всех болельщиков. Но для того, чтобы ходили болельщики смотреть на Дениса Олейника или на «Гелиус», нужно прежде всего демонстрировать такую игру, чтобы болельщику было интересно ходить, чтобы они приходили, поддерживали. Потому что сейчас мы видим, что посещаемость ее практически нет. Как пример лиги, а тем более в первой лиге. Для того, чтобы люди ходили, нужно показывать соответствующий уровень игры и футбола. Чтобы людям было интересно приходить на, на футбол и смотреть, и получать от этого удовольствие. Поэтому мы должны стремиться к этому.